9 вересня відзначається досить оригінальне свято Всесвітній День краси. Вшановує його світова спільнота з 1995 року. Вважається, що це свято всіх людей, а не тільки тих, хто володіє модельними параметрами, адже естетичну та й моральну насолоду дають не лише 90-60-90. Що з цього приводу думають лозівчани? Красата об'язана спасати мир. Ну и женщина, как бы сказать, должна впереди быть с оружием. Ну и красиво ухаживать, смотреть за собой. Но если женщина намажется в это самое, косметикой, макияж, ну и тем не менее в одной руке бутылка пива, в другой сигарете, ну тогда смотришь, ну может она и красивая так где-то. Но когда в душе там немая, не цепляет тебя, то ну нехай она идет с этой сигаретой, это и все. Ну красота, скорее всего, душевная может спасти, конечно, а так внешняя, ну тоже большую роль играет, ну скорее всего порядочность, чувство ответственности, чувство долга. Красота, мне кажется, внутренняя, если бы только от души было все, а так что красивые. Вот мне сейчас такая неприятность одна женщина дала. Симпатичная пришла все, пришла обокрала, обокрала э, и, и ушла. Она может быть красивой там на таких ногах, а в душе не будет держать ничего. Поэтому женщине самое главное, ну ее духовная доброта, ну красота гармонично во всем. Ну а что у нас в жизни осталось? Женская красота, и внешняя, и внутренняя. Они, наверное, взаимосвязаны. Мне нравятся красивые цветы, ромашки, розы. А еще у меня есть платье красивое, желтое с белым. У меня есть больное розовое красивое платье, пышное розовое с цветами. Я думаю, что натуральная красота все-таки больше спасет мир, чем искусственная. Конечно, спасет красота, о чем вы говорите, конечно. Красота для любого, для, особенно для женщин, это прелесть. Для того и живем, для красы, природы, и людей и все остальное. Разве не так? Будем поддерживать природу, будет не красота. Если будем заботиться о ней, и она нам будет тоже отвечать тем же. Люди все должны относиться, как бы, к природе, ну, что она дано, не тобой, и ты ее не должен ломать. То есть даже есть высказывание там Шопенгауэра, что не надо творить добро, зла не делай, а природа создана. Только радуйся этой природе, не, зла, не делай зла, и все спасется. Ну, я думаю, у природы красота, а женская красота не спасет, спасет женский ум. Душевность самое главное, спокойствие, нежность. В женщине то, чтобы она была обаятельная, вот как и надо. А когда женщина относится к человеку, в мужчине, ну, не так, это очень плохо, я так думаю. Вот тут и красота. Духовної, найголовніше, духовна красота в жінці має бути. За великим рахунком, краса рятує світи в інші дні року. Краса властива всьому здоровому. Вона є гармонією. Чого вам і бажаємо здоров'я тілу, гармонії душі. З наступного тижня у студії працюватиме Ольга Бондаренко. Я прощаюся з вами до жовтня. На все добре.